История первая о том, что богатырский храп – признак богатырского здоровья. Всего лишь миф. Я приглашаю в студию доцента кафедры оториноларингологии Белмапо, кандидата медицинских наук Валерия Леонидовича Чекана. Валерий Леонидович, здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, в вашей практике наверняка встречаются пациенты с храпом. Как много таких людей? И вообще обращаются ли к доктору с такой проблемой? С проблемой храпа действительно люди обращаются достаточно часто, но именно с храпом неосложненным, скорее всего, обращаются зачастую не сами пациенты, а говорят родственники, либо люди, которые находятся рядом во время сна человека, обращают внимание и указывают ему на какую-то даже социальную дезадаптацию, так как он несколько мешает отдыхать окружающим. Давайте взглянем на эту проблему с анатомической точки зрения. Что же такое храп? Механизм храпа похож на действие духового музыкального инструмента. Этим инструментом являются мягкие ткани глотки, которые во время сна утрачивают мышечный тонус. Втягиваясь внутрь вместе с воздухом, мягкие ткани вначале создают вибрацию верхних дыхательных путей и соответствующее звуковое сопровождение, а затем перекрывают воздуху путь в легкие. Это и есть храп. Источником звука при храпе являются колебания стенок глотки, мягкого неба и корня языка. Сложно найти человека, который не грешит похрапыванием, особенно с течением возраста. Особенно часто мужчины. Я прав? Да, совершенно верно. Особенности конституции. Мужчины, соответственно, если человек набирает вес, полнеет по верхнему типу, то есть шея, плечевой пояс, что опять же утяжеляет этот усложняет симптом. само дыхание, да, и усложняет храп. само дыхание. Ну и не на последнем месте это злоупотребление алкоголем, да и вообще курение. даже употребление, особенно да, на ночь. Да, особенно на ночь, естественно, оно уменьшает тонус мышц и, соответственно, провоцирует элементарные просто похрапывание, храп даже у человека, который в здоровом состоянии. Обычно не грешит этим. Да, не грешит. Я предлагаю провести небольшой эксперимент и продемонстрировать на примере нашего пылесоса, что же такое храп. А это затруднение протоку воздуха, вибрация мягких тканей. Вибрация мягких тканей и соответствующий, скажем так, акустический феномен. Да, напомним всем зрителям, что это такое. Хотя я с трудом, думаю, что с трудом люди могут забыть этот звук. Итак, включаем и... Да, человек так дышит, довольно но уже часто. храпит. Таким образом мы слышим, что человек действительно дышит, но звук есть. Совершенно верно. Но бывают проблемы и посерьезнее. У нас в студии человек, которому храп доставляет довольно серьезные проблемы. Это человек Юрий. Здравствуйте. Я также приглашаю в студию старшего научного сотрудника РНПЦ оториноларингологии, кандидата медицинских наук Дмитрия Александровича Фурманчука. Здравствуйте, Дмитрий Александрович. Итак, у нас есть пациент. И, Юрий, расскажите, пожалуйста, что за проблемы у вас начались с храпом? Ну, как вам сказать, с храпом... Я вообще не знал, что у меня есть какие-то проблемы. Кто вам сказал об этом? Реально. Мне говорила все время жена, что я храплю. Говорил брат. Ну, друзья, у которых я иногда Но ночевал. они ужасались или говорили, Ужасались, знаете, Юрий, говорят, вы храпите? Не дай бог, со мной спать нельзя никак. Ну, не рядом, если кто-то, мы в какую-то гостиницу едем в командировку, мой же брат или мои друзья стараются, чтобы я спал отдельно. И желательно в другом здании, чтобы не было вибрации стен. Чтобы не было вибрации стен. Я просто на один раз остался спать у мамы. И на утро я встаю, мать говорит: Юра, ты все? Говорит, надо что-то делать. Она говорит, ты умираешь во сне. Кроме того, что ей показалось, что вы умираете, у вас были какие-то проблемы с сердцем, может быть, с давлением, либо другие заболевания организма? Давление так скачет, когда есть вроде, когда нету. Ну, конечно, хуже всего это лишний вес. Но я-то думал, что он сам по себе где-то вот до 30 я весил где-то 100-105 килограмм. Уже где-то с 32 я начал толстеть, сейчас вот 130. А когда вы начали храпеть, с какого возраста? Ну, я начал храпеть, наверное, в лет 25-27. Какой диагноз вам поставили? Диагноз апноэ. Синдром апноэ. Дмитрий Александрович, расскажите, что такое апноэ? Синдром апноэ и чем он опасен для пациента, конкретно для Юрия? Я думаю, не будет ни лишний раз ему услышать об этом. Слава богу, для Юрия он сейчас ничем не опасен, потому что он успешно с ним справился. А для тех, кто по-прежнему имеет синдром обструктивного апноэ сна, он опасен двумя вещами.
Первое. В момент остановки дыхания у пациента достаточно быстро, в течение нескольких секунд, резко снижается содержание кислорода в крови. И от этого страдают абсолютно все органы и ткани, конечно, в разной степени. Вот. И второе последствие... Чаще, быстрее всего страдает мозг и сердечная мышца. Совершенно верно. А как часто происходит остановка дыхания у человека с синдромом апноэ? Остановки дыхания могут быть с частотой более 5 в час. Это уже синдром обструктивного апноэ сна. Но когда их частота превышает 30 в час, это тяжелая форма, при которой наблюдается в большинстве случаев хроническая артериальная гипоксия или хроническое кислородное голодание. И второй момент, который следует за каждым эпизодом апноэ. Пациент, человек храпящий, имеющий эту проблему, он пробуждается. Он этого, конечно же, не помнит. Кора головного мозга продолжает спать. Но основная часть, очень важные отделы мозга приходят в состояние возбуждения. Из-за этого нарушается так называемая архитектура сна. Это одно из отличий просто храпа и синдрома апноэ. Совершенно верно. Вы испытывали длинную сонливость? Может быть, как-то ваше самочувствие из-за этого страдало? Как вам сказать? До лечения, которое мы До разберем лечения чуть позже. я не знал, что я испытывал. Я думал, считали, что это нормальная жизнь, просто устали от жизни? Я считал, что просто, наверное, я уже стал старый. Это Абсолютно как-то влияет существует... вес на развитие синдрома апноэ, и можно ли его снизить? Нужно ли? Безусловно, существует прямая зависимость между наличием у каждого из нас глубокой фазы сна и уровнем некоторых гормонов. В частности, соматотропного гормона, который ответственен за отложение жировой ткани в организме. И если его количество снижается, соответственно, сокращается глубокая фаза сна и снижается количество соматотропного гормона. Вырастает вес. Пациент Вся начинает энергия не набирать вес метаболизируется. неуправляемо. Он любую лишнюю калорию превращает в дополнительные килограммы. Можно ли говорить о том, что повышается риск развития сердечно-сосудистых заболеваний и риск развития прямых таких осложнений, как инсультов и инфарктов? Безусловно. Это еще одно последствие каждого эпизода апноэ. В ответ на остановку дыхания организм реагирует стресс-ответом. Какой же метод лечения показан был Юрию? Хирургическое лечение в большинстве случаев является неэффективным. Поэтому предлагается консервативное лечение или нехирургическое, так называемая СИПАП-терапия. Юрий, я предлагаю вам прилечь на кушетку и продемонстрировать при помощи Дмитрия Александровича, что это за СИПАП-терапия. Я предвижу сейчас наши восклики телезрителей, которые как спать в противогазе, это просто невозможно. Есть огромная разница между противогазом и этим аппаратом. Вдохнуть через фильтр противогаза тяжело. Он создает дополнительное сопротивление. Этот аппарат, напротив, создает дополнительный поток, и дышать через него легче. А мы сейчас можем увидеть эффект спасительного действия этого аппарата. Когда человек спит в СИПАП-аппарате, происходит длительная вентиляция легких. Аппарат представляет собой небольшой компрессор, подающий воздушный поток под определенным давлением через специальную трубку, которая фиксируется с помощью маски. Аппарат СИПАП-терапии не дает смыкаться дыхательным путям и таким образом обеспечивает постоянный доступ кислорода в организм. Дмитрий Александрович, этот аппарат используется каждую ночь пациентам, да? В случае выявления тяжелого сонного апноэ, тяжелой формы обструктивного апноэ сна, да, каждую ночь. Или как минимум 80% ночей. Юрий, вы давно используете этот аппарат? Где-то месяцев 7-8. Какие изменения вы себе могли прочувствовать? Вам действительно он помогает? Да, скажем так. Что сказали, во-первых, ваши родственники и что чувствуете вы сами? Хочу, это просто восторг реальный. Я не рекламирую аппарат. Вы выспались за 2-3 Я дня? не то, что выспался, я стал... Я понял, что жизнь все-таки более прекрасна, чем она есть. И реально жить как-то стало И вам, гораздо лучше. вам не 80 лет, а И мне не 30 с 80 копеечками. лет, а 42. Есть жизнь до аппарата и после. Вот. Если у вас имеется храп, не затягивайтесь с этим, обращайтесь к специалистам, и я думаю, мы сможем помочь, как помогли Юрию. Всегда помните, что есть специалисты, которые помогут вам справиться с храпом. Здоровым быть просто.